Всем привет! В этом видео я расскажу про печь-камин ABX Ломбардия, Чехия. Эта печь стала просто центром нашей домашней мини-вселенной. Многие, кто приходит к нам в дом, интересуются этой печкой, многим она нравится. Спрашивают ее характеристики, и поэтому я не продавец печей, не специалист, но я уже ею владею год, и мне есть чем поделиться, что рассказать о ней. Но начнем мы, конечно, с описания дома, в котором установлена эта печка. Я расскажу про его площадь, из каких материалов, как он сделан. Это будет иметь значение потом, когда я буду рассказывать об отопительных свойствах и возможностях этой печи. Это комбинированный дом площадью около 145 квадратных метров. Жилая площадь чуть меньше, там, наверное, в районе 120. Первый этаж сделан из газобетонных блоков и тонг и оштукатурен без утепления. Второй этаж мансардный и сделан из бревна ручной рубки. Тоже без всякого утепления, только конопатка. Кровля из металлочерепицы. Утепление 20 сантиметров. В доме установлен электрокотел, который до появления этой печки был основным источником отопления. Печь приобреталась как дополнительный обогревательный прибор к этому электрокотлу. Забегая вперед, скажу, что с этой ролью она очень успешно справляется. Дымоход здесь внешний, сделан через стену и проходит как бы две крыши. Крыша веранды и свес кровли основного дома. Давайте подойдем к нему поближе, посмотрим поближе, и я расскажу о нем поподробнее. Потому что дымоход — это, конечно, не менее важная часть всей этой истории, чем сама печка. Вот он, дымоход, как сделан. В принципе, ничего здесь особенного, все по классике, так сказать. Единственный момент, что вот он проходит у меня через уличную веранду. Стоимость его где-то в районе 110 тысяч, меня это обошлось. Это Шидель, Германия. Можно было сэкономить немного, наверное, на дымоходе, но ребята, которые мне устанавливали печку, отговорили меня от этого. Потому что разница в деньгах, если ставить дымоход другой фирмы, российской, там Вулкан, какие-то еще есть, получалось где-то 1030, наверное. Но качество, Шидель все-таки проверенная такая компания, как-то более внушала доверие. Единственное, на чем я сэкономил немного, опять же по совету от специалистов, это проход кровли я поставил. Это отдельный узел, он такой достаточно дорогой, если брать Шидель, он совсем дорогой. А взяли какой-то российской компании, не помню уже производителя. Вон он там, этот узел, проход кровли, так называемый. Конечно, отсюда ничего не видно. Вот я на нем сэкономил где-то 1008 по сравнению с шиделевским. Основной особенностью именно вот этой модели, на мой взгляд, является то, что она хоть и является печью стальной, со стальной топкой, вот этими кожухами стальными и элементами кафельными, но при этом она выглядит как камин, настоящий камин. И это именно то, что в ней многим и нравится. То есть многие хотят камин, но он дороже, и он такой более громоздкий, под него нужен фундамент, как правило, делать, и что-то это такое более сложное. А здесь печь, она достаточно простая, имеет простую конструкцию, легко собирается, под нее не нужен отдельный фундамент, но в конечном итоге она выглядит внешне вполне как камин. И это вот ее такая фишка, очень приятная. Пришла пора его разжечь, посмотреть, как он горит, и рассказать про всякие регулировки. Открываем дверцу. Там у меня уже приготовлены мелко поколотые дрова. Я никогда не использую бумагу при розжиге, потому что от бумаги сюда идет дым много в помещении. Вот с такой горелкой бумага вообще не нужна.
На улице зима, по ночам холодно, днем тепло, поэтому образуется конденсат в дымоходе, он замерзает. И тяга не всегда хорошая. Но сейчас нормально. Дым в помещении вообще не идет. Сразу видно, какая хорошая тяга. Вот минуту у меня занимает где-то процесс розжига. Уже достаточно. Нижнюю задвижку открываем на полную, чтобы больше воздуха поступало на первом этапе. И все, уже видно, как горит. Пару слов об устройстве печи. Оно очень простое. Как я уже и говорил, печь металлическая и состоит из вот такого стального фундамента с нишей для дров. Очень удобно, кстати. Вот этот подиум из кафельных элементов, они все отдельные. Вот эти углы, центральная часть, тот угол и элементы облицовки. Это все отдельные элементы. Они снимаются и разбираются. Стальная топка, отделанная внутри вермикулитом. Кто не знает, что это за материал, можете загуглить. Ну, это большинство печей. В большинстве печей используется этот материал внутри топки. Значит, топка облицована кафельными элементами с такими вот изразцами. В процессе топки они нагреваются и отдают тепло немного. Но основное тепло все равно идет от стекла и вот этой верхнего металлического кожуха. Он тоже из металла, так же как и нижний подиум. И вот из этих верхних щелей вот отсюда идет основное тепло. То есть отсюда и от стекла. Горение, как видно, такое чистое, приятное, очень хорошо видно огонь. Стекло почти всегда остается чистым, но иногда, ну, это от дров зависит в основном. Когда немножко сырые дрова, но, конечно, вот там сейчас видно, есть какая-то закопченность такая. Но это очень легко удаляется там специальным средством для очистки каминных стекол. Что касается расхода дров, да, кстати, дрова влезают где-то 40-45 сантиметров максимум. Если по диагонали, наверное, и больше, можно 50 запихнуть. Довольно вместительная топка, много дров влезает. Расход там, по паспорту, по-моему, 3,2 килограмма в час. Ну, наверное, где-то так оно и есть на самом деле. Вот в час я кидаю вот одно большое полено, там, может быть, вот, да, вот такое достаточно толстое, будет гореть около часа в режиме вот медленного горения, вот в этом режиме, положении ручки. Ну, может быть, там через час, вот минут через 45-50 второе полежка уже кидаю. То есть где-то такой расход, наверное, и есть, там 3,2 килограмма. Расскажу про регулировки, которые тут есть, хотя особо рассказывать и нечего, потому что здесь настолько все элементарно. Вот эта нижняя задвижка, собственно, это и есть основная регулировка интенсивности горения пламени. Вот сейчас, когда мы только разожгли, я ее сделал на максимум. Вот через эти щели поступает воздух, и вот в таком режиме он поступает очень сильно туда. Сейчас, когда разгорится получше, уже, в принципе, сейчас можно ее вот так вот на минимум делать. Вот сразу видно, как стало медленнее гореть. И по виду, и по звуку. И вот в таком режиме медленного горения, вот в этом положении, вот это одно полено будет где-то час гореть. Есть еще одна регулировка, так называемая подача воздуха на стекло. Вот она, вот эта задвижка. Так, сейчас закрыто. Стекло как бы не обдувается. Но она у меня все время открыта, потому что, ну,
Я вообще не очень понимаю, для чего она нужна. В открытом положении стекло всегда остается чистым. Поэтому она у меня все время открыта. Может, я что-то не догоняю, не знаю. Да, кстати, вот сразу прозольный ящик, вот он. Достаточно большой. Не так часто приходится его вытряхать. Ну, еще одна такая вот штучка, тут есть задвижечка вот эта вот. Это она частично перекрывает дымоход, вот если так вот ее сделать. Но это нужно делать только когда закончили топить печь, когда дрова уже все прогорели. И мы эту штучку закрываем, и печь медленнее остывает. Что еще здесь? Ручка не нагревается, хотя немножко нагревается, но вот я могу ее спокойно вот сейчас взять, открыть, хотя печь уже давно горит, хотя она уже немножко горячая, да. Стена вокруг печи, видите, ничем у меня не отделана. Собственно, этого и не требуется, она не нагревается абсолютно. Вот даже вот здесь вот она совершенно обычной температуры, хотя сама печка горячая. Сверху, вот здесь вот сверху немножко потеплее, но тоже совсем чуть-чуть. То есть не требуется здесь никакой отделки, дом не деревянный. На полу тоже у меня лежит только вот эта черная плита. Кстати, вот небольшой еще лайфхак. Дровница. Вот этой столешницы не было. Это я просто взял обычную доску, я купил в Леруа ступеньку для лестницы. И просто в распор ее сюда вставил. Даже не отделывал никак. Можно заморочиться, отшлифовать, покрасить. Получился столик. А так это была просто дровница вот с такими круглыми штуками, и здесь была пустота. Тепло такое классное от нее. В завершение расскажу об отопительных характеристиках этой печки. Если в части красоты, эстетики здесь вообще никаких вопросов к ней нет. Она действительно красивая, очень классно смотрится, будет смотреться в любом интерьере. Очень красиво видно пламя через чистое стекло. Ну, в общем, здесь сплошные плюсы. В плане отопления есть небольшие нюансы. В помещении, где у нас установлена эта печка, открытая планировка, такая кухня-столовая, гостиная, площадью около 40 квадратных метров. И это помещение прогревается очень быстро. Очень такое приятное тепло, нет никакого эффекта сжигания кислорода. Есть такое мнение обывательское, что эти печки сжигают кислород. Уверяю вас, что это не так. В общем, прогревает быстро. Вот сейчас с момента растопки прошел где-то час, и во всем доме уже очень тепло. Вот здесь вообще жарко, при том, что я отключил полностью все отопление, открыл окно, а на улице -8. В этом помещении, где печка, очень тепло, даже жарко. На втором этаже просто тепло, но не так, как на первом. Напомню, дом площадью 120 квадратных метров, мощность печки 6 киловатт. То есть ее вполне хватает, чтобы отапливать этот дом. Но какой есть нюанс? Она хорошо греет только когда ее топишь. Перестаешь топить, она довольно быстро остывает. И не помогает ни шибер, вот эта задвижка, которую я показывал, перекрывающая дымоход, ни кафельная облицовка. Хотя производители этих печей этот кафель позиционируют как некий аккумулятор тепла, что он должен нагреваться и потом долго отдавать тепло. Но это не так. Вот она уже довольно долго разогревается, и этот кафель, вот он еле теплый. Вот здесь вот погорячей. И когда перестаешь топить,
он очень быстро остывает, становится холодным. Поэтому это не те вот скандинавские печи, которые талькохлоритовые, серый камень такой, который очень долго держит тепло и отдает его. Ну и они стоят там ценник от $500 000. Поэтому это обычная металлическая печка, которая греет только когда ее топишь. Ну, поскольку чугунные я не рассматривал вообще, они сильно нагреваются, а в доме дети, и там с точки зрения дизайна у меня были вопросы к ним. Поэтому выбрали вот эту. Ну, можно сказать, мы ее случайно купили, но этим выбором очень довольны. Она классно вписалась в наш дом. В общем, я могу ее только порекомендовать всем. Что касается цены, возможно, это тоже можно отнести к ее минусам. Она стоит где-то около 200 тысяч, плюс-минус. Может быть, сейчас уже больше с таким курсом евро. Ну, в этом бюджете талькохлоритов скандинавских нет, они все дороже. Есть только чугунные, да, там 200 плюс, есть классные чугунные печки. Но чугунный — это принципиально другой, я считаю, отопительный прибор. Так скажем, на любителя. Вот, я их не рассматривал, поэтому среди металлических вот по дизайну и по всем характеристикам я считаю вот это вот очень хороший вариант. Так что всем спасибо, что досмотрели. Надеюсь, было полезно. И всем добра и всем пока.